любители прицепов, хочу вам показать новый прицепчик. Мы изготовили на 3 тонны полой массы для перевозки катеров, яхточек и так далее. Это у нас прицепчик пойдет в город Одесса, да? Так, смотрим. Значит, длина рамы здесь у нас у этого прицепа 8 метров на 2,40. Установлены у него тормоза по фирме Алка. Ступицы по фирме Алка по тонна 500 на одну ось. И рессорная система тормозов. Тормоза здесь на 2 оси. И жигулевские амортизаторы, а трубы диаметром 60 буровые. Также у него установлена тормоз стаката тоже на 3,0 тонны. Идем. Вот. Тормоз стаката на 3,0 тонны. Да, ну то такое дело. Тут по чугунным способам. И колесо отката на 500 килограмм автомат. И лебедка на 900 килограмм тоже по фирме Алка. Килевые ролики здесь идут синие. 1, 2, 3, 4, 5, 6 килевых роликов фирмы Кнот. И трап через весь прицеп. Рама здесь 100 на 60 стенка тройка. С салазками регулируется подвеска вперед-назад в зависимости от тяжести нагрузки на сцепное устройство с прицепа. Человек попросил такие опорные стоечки поставить. Не знаю, может он хочет на зиму как-то подвешивать его, где-то ставить. Вот получается колесом отката мы опускаем вниз, сзади опорная стойка встает, потом колесом отката поднимаем и устанавливаем эту стойку. Он на колесах не стоит прицеп. Дальше побежали. Человек попросил поставить 4 ряда лыж. Эти лыжи на таких тяжелых катерах мы ставим на квадратную трубу. Идет 50 на 50 стеночка тройка и стремяночки с такими пластинами. Вот это, естественно, доплату идет у нас. Колеса попросили R15 белоцерковские цешки поставить. Вот, а диски уже тут это китайского производства, ну 5 на 112 идут. Дальше, рога улавливателя, вот эти трубы. Они вот хорошо прокручиваются в мягкой упаковочке. Катер здесь бить не будут, если что, они даже такие еще и гнутся в случае чего. Светотехника. Ледовские фонари поставили попозже, чтобы уже в море загонять и не снимать задний бампер. И габаритные огни, чтобы по зеркалам было видно. Также здесь для номера. И здесь для сапога двигателя, здесь двигатель когда опускается, на зиму надо опустить, обслужить и так далее. Здесь вот такая вот ниша есть, чтобы был доступ к сапогу. Ну и ролик дальше идет вот уже здесь вот. Потом прицепчик. Легко может 2,5 тонны перевозить. И по бездорожью производятся они, фирма Вадим Белая Церковь. На сегодняшний день, это сейчас у нас начало сентября 2019 года, при этой всей комплектации с документами для МРЭО, на сегодняшний день это он у нас вышел 69 тысяч гривен. 69 тысяч гривен. Все, звоните, пишите. Вот наши номера телефонов, пожалуйста. Вот я. А я полностью всю картинку. Вадим, Женя.